Добрый вечер. У каждого из нас есть в жизни нечто, без чего мы эту жизнь уже просто не мыслим. В ее жизни это нечто существует в двух измерениях – дети и лед, без которых она себя не мыслит уже более 20 лет. Сегодня наш с вами собеседник – художественный руководитель единственного в Украине образцового детского балета на льду «Кристалл» Валентина Губенко. Валентина Викторовна, добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, вам здесь вот возле теплого камина уютно, потому как ваша жизнь в основном проходит в совсем другой атмосфере? Конечно, уютно. Вечером, когда горит огонь, на него так приятно всегда смотреть. Уютно, приятно вместе с вами провести вечер. Но, тем не менее, я хотел бы вас вот о чем спросить. Ну, есть мнение. Мнение, помните, как раньше, есть мнение, да, о том, что среда обитания как-то влияет на характер, на мироощущение человека. Ваша среда обитания – это лед, холодная атмосфера, вокруг льда. Вот как у нас с характером? Он нордический, твердый такой? Наверное, как и все женщины, наверное, у всех женщин твердый характер. У меня он тоже твердый, иначе бы то, что я делаю в своей жизни, и то дело, которое я люблю, у меня бы ничего не вышло. Несмотря на то, что он такой у меня и твердый, и добрый, разный характер. Ваша жизнь действительно связана в основном вот со льдом, с детьми. Как вы пришли в эту жизнь? Откуда это у вас? Откуда? Когда в Днепропетровске построился каток возле кинотеатра «Родина», наверное, многие люди, жители города Днепропетровска, знают, что первый каток в Днепропетровске – это был каток «Морозко» возле кинотеатра «Родина» при монтажном техникуме. Он очень уютный, он очень… каток этот был, наверное, и даже достоянием Днепропетровска. И вот так получилось, что прочитали объявление в газете мои родители. Бабушка взяла меня за ручку и повела туда. И таким образом 6 лет я стала на конечке первый раз. То, чему и посвятила теперь всю свою жизнь. Вы с удовольствием ходили на каток? Да, с удовольствием, но были какие-то, как знаете, в детстве обиды и радости. То, что, может быть, я не смогла добиться в детстве, я, наверное, сейчас добилась своего. Вот. Я почему это спрашиваю? Часто желания родителей, бабушек, дедушек не совпадает с желаниями детей. Вот вы сразу это приняли для себя? Или надо было время, чтобы вы, скажем так, освоили то, чему потом посвятили свою жизнь? Вы знаете, меня никогда не заставляли. И я считаю, что все родители, которые сейчас вот водят деток, занимаются любым даже видом спорта, фигурное катание, гимнастика, нельзя заставлять детей. Дети должны делать свой выбор. И когда они, поймут, что это ихнее, и я думаю, что они смогут добиться в жизни всего, чего они хотят. Скажите, вот, я убежден, что вы достаточно много времени проводите в своем деле. Вот что в вашем деле вас больше всего радует, вдохновляет, что порой огорчает? И есть ли такие вещи, без которых хотелось бы жить в этом деле, но не получается, а так не хотелось бы, чтобы… Радуют меня дети, потому что дети, тот коллектив, который я воспитала, я в них очень много вкладываю в свой коллектив. Они меня и радуют, и огорчают. И я все время нахожусь с детьми, дети меня всегда радуют, потому что если бы не любовь к детям, наверное, бы не получился такой хороший коллектив, как у меня. С детьми я бываю везде.
Я с ними и летом на море, на отдыхе. Я с ними и в поездках на фестивалях. Это очень много этих фестивалей. Это всегда волнительно, это всегда переживаю за каждого ребенка. И я так думаю, что в моем коллективе родители ощущают это. Моя доброта часто... Все эти детки, которые прошли большую школу, ну, в Кристалле, ведь Кристаллу уже больше 20 лет, они сейчас уже взрослые, они приходят и благодарят, они, многие уже даже матерями. Это приятные минуты, да? Да, да. Многие становятся родителями и, безусловно, даже уже приводят своих деток. Это приятно, это хорошо, это радует. Так у вас там целая династия. Да, да, это радует. А огорчают порой. Ну, может быть, и не стоит сейчас на телевидении говорить, какие огорчения есть. Но они, как и у любого человека, присутствуют. Я думаю, с этим надо всегда бороться. Всегда нужно смотреть вперед с надеждой, назад с благодарностью, вверх посмотришь с верой, а по сторонам с любовью. И тогда, когда только тебя окружают дети, как можно по-другому? Только с любовью, пусть они тебя радуют. 1982 год. Валентина Губенко заканчивает среднюю школу номер 68. Все школьные годы занимается фигурным катанием. 1983 год. Принята на должность тренера учебно-спортивных групп при правкоме Днепропетровского монтажного техникума. 1986 год. Валентина Викторовна заканчивает Днепропетровский монтажный техникум. 1989 год. Директор спортивного клуба «Метеор» Виталий Перминов принимает Валентину Губенко на работу, где начинается ее карьера тренера по фигурному катанию на коньках. Ну, мне приходилось видеть, как вы ставите детей на ноги на льду. В буквальном смысле слова я видел, как вы буквально выходите на лед и переставляете им ножки. Но вот с кем вам интереснее работать? Вот с такими маленькими чайничками или с ребятами, которые уже, ну, асы в балете, что ли? Где интереснее? Вы знаете, по-разному. С малышами это тоже очень интересный процесс. Во-первых, это как ты заложишь ребенку, ну, фундамент, как ты дашь фундамент, настроение, позитив весь. Так ребенок тебя чувствует, потому что это губка, он впитывает в себя все то положительное и интересное, что ты можешь дать. Они ждут от тебя всегда такими глазенками жизнерадостными. Они бегут на тренировку, даже порой родители говорят, вот скажешь им, там, не покушаешь, не пойдешь на тренировку. Они все покушали, быстренько на тренировку бежать. И действительно так и получается. Я помню, когда я совсем молодая, мне было 16 лет, я стала работать. И работать о старости вам вообще говорить еще рано, поэтому... Да, ну, скажем, эти маленькие детки, они на том же катке «Морозко» от начала бортика и до конца. Их было 70 человек. Представляете, сколько в группе было деток. И порой имена их не все невозможно запомнить. А запоминала по варежкам и по шапочкам. Там Олечка, Катенька, когда они раздевались уже летом, или на улице их встретишь, это был уже сложный процесс. А так вот варежки, шапочка, это хорошо. И когда мой директор, который мне поверил и дал 16 лет работать, это не каждый директор даст, это Игорь Дмитриевич Брилевский, который во мне увидел, наверное, ну, ту искорку, то желание, что я могу детям дать будущее. И я, наверное, этим всем воспользовалась. Эти малыши, как сейчас помню, стоят эти детки, на меня смотрят. Сейчас вам Валентина Викторовна, пока я еще даже разговаривать боялась, он за меня как бы говорил, сейчас вам Валентина Викторовна покажет, как нужно правильно падать. И он мне так, падай, Валя. Я как раз должна. А падать же только на бочок. Мы же все знаем, что фигурное катание – это травматичный вид спорта. Нужно правильно уметь падать, научиться. Иначе у нас взрослые люди, когда захотят стать на коньки, увидя красоту, которая нас окружает, вот шоу «Авербуха» были прекрасные программы, когда весь народ сразу пошел и становился на коньки. Да, да, это стимулировало очень, конечно. Да, и раньше эти передачи с фигурным катанием. Фигурное катание – это вообще красота, это искусство, это спорт. Это спорт плюс это, искусство, да, что да. может быть интереснее, конечно. Да. И люди, когда взрослые порой сами станут на коньки и думают, так, сейчас как поеду. И тут вот главное
знать, как правильно Они упасть. забывают, что надо падать на бочок. Да, это детки, и они, когда им оденешь костюмчики, когда они потом рассматривают себя, ой, какой я красивый, какой я... Да, они с такой душой, даже если что-то они истратили, но все равно это все скрадется, тем более это на льду. А на льду всегда труднее научить ребенка закружиться синхронно, остановиться, правильно, красиво ножки поставить по позиции. Ну, а танцевать я вообще молчу, это очень сложно. Любому танцору, ну, всем, скажем, человек, который уже ощутил сцену любого театра там, или ну, любой, скажем, сцены. Без этого жить да, сложно. Он уже без этого не может. Вот точно так же и мои дети. Они, придя на новогодние представления, родители за ручку их приводят, смотрят, как это все красиво, но они не представляют, как это все трудно. Труд сам родительский еще, труд тренерский. Родители, потому что они приводят на каждую тренировку не пропустить. Тренер должен свои показатели показать. Ну, скажем, и сам ребенок должен понимать, что он на зрителя уже начинает работать не просто так вот в кругу родительском потанцевать, а уже на зрителя. И тут ответственность большая на него. И мы даем эту возможность. И он потом вот так вот, как говорится, болезнь, диагноз, вот заболеть. Лед, хоть он и холодный, но он так манит, он все равно греет, мы его все так любим. Порой я даже родителям, вот малышей, сейчас новый набор к нам пришел, и родителям говорю, ну что я вам могу сказать? На детей вы всегда можете смотреть, и это для вас бесплатная камера омоложения. Мы все молоды, тренера все молодые, ну как сравнительно, но мы все выглядим здоровыми, молодыми, красивыми, цветущими. Кто себя похвалит, как не сам себя. Понятно. Валентина, знаете, о чем я хотел вас спросить? Ну, я еще за взрослых же хотела сказать. Пожалуйста. А взрослые, это, конечно, дети тоже интересны. Во-первых, когда они начинают уже подрастать, у них формируется свой характер, подростковый особенно возраст. И мне порой где-то тоже вот сталкиваясь со всем этим, раньше не такие дети были, раньше... Сейчас они какие-то продвинутые, я не знаю даже, как это сказать. С ними сложнее, да? С ними сложнее, но все равно они умнички, они все равно, у них есть душа, у них есть, когда с ними правильно говоришь, правильно каждую ситуацию объясняешь им, где ты прав, где ты не прав. У меня и такое есть с ними, я тоже веду с ними беседы и все, помимо тренировок. Они... все сделают. Они, наверное, уже более по-взрослому Да, воспринимают да. установки тренерские, нежели это были дети, Да, которые конечно. сегодня родители, да? Да, да. И я им благодарна только за то, что они ходят, уделяют сами себе внимание. Это какая радость родителям. И учатся красоте. Да, учатся красоте. Я знаю, что они все, практически у меня все детки в Кристалле, все учатся в высших учреждениях. Мои воспитанники сейчас открывают, вот много уехало в московский цирк, были детки, наши мальчишки особенно, там вот фотографии можно будет посмотреть. И они уехали, они нашли себя там. Они не просто, это был, как знаете, проезд, а это осталось ихним жизненным даже... Ну, это вошло в профессию, я понимаю, профессию ихнюю вошло. И они, приезжая ко мне, всегда благодарны. То, что они воспитывались именно в коллективе. Коллектив дал им очень многое. Когда они приезжали в цирковые коллективы, и там тоже коллектив уже создавался, то им было несложно. Несложно им было влиться в этот коллектив. Опыт есть, база, фундамент. То, чему я еще не могу обучать, а это именно цирковому мастерству, безусловно, они этому научились. И когда они сейчас свое мастерство показывают, я просто восхищена ими. И то, что они даже когда приедут, они показывают, обучают, помогают в обучении Кристаллу, не малышей, этих взрослых же детей, и вносят свою
ну, лепту, так скажем, в театр, в котором они родились и выросли, и много-много и вечеров родители шили им костюмы, и они как бы с благодарностью вот. Вот, кстати, Валентина Ильинична, о команде. Ну, я даю себе отчет в том, что создать такое большое художественное полотно, которым вы занимаетесь, это не только труд детей, вот о чем вы сейчас говорите. Это, ну, в первую очередь, это все-таки труд команды, тренеров, постановщиков, хореографа, ну и так далее, и так далее. Звукорежиссер, ну, одним словом, всей команды. Сложно это дело вот сформировать такую команду. Я вам хочу сказать, я благодарна судьбе, что меня по жизни свело, ну, скажем, с людьми, которые мне помогали. Вот мы, когда втроем собираемся и все это делаем, нам так хочется, чтобы зритель днепропетровский окунулся во все это и побывал именно в детстве, в сказке побывал. Потому что порой сейчас такая жизнь сложная. А так хочется чего-то, да, радости. И вот Миша, Андрюша, великолепная наша тройка. Мы всегда творим вот радость нашему зрителю днепропетровскому. Но, конечно, я очень хочу отметить, что рядом со мной мои же воспитанники балета, сейчас тренера. И вот это мои дети, они все сейчас вот вносят в таких же маленьких детей тоже свой кусочек, как говорится, свою сердца душу, да? отдают, да, душу отдают, свое тепло. Нам тут так хорошо, на тепло. Льду, да. На этом холодном льду, да. Вот, они свою душу вносят деткам. И я думаю, что все дети обязательно это видя, они будут тоже стремиться к этому и будут только этому радоваться. 1991 год. Год рождения детского театра на льду «Кристалл» во главе с Валентиной Губенко. 1996 год. Решением Федерации профсоюзов Украины «Кристаллу» присвоено звание «Образцовый». 1996-2006 годы. Коллектив Днепропетровского балета на льду 10 раз становится лауреатом Международного фестиваля танцев на льду в московских Лужниках. 2000 год. Успешные гастроли в Ливане. 2004 год. Победа на всеукраинском фестивале «Черноморские игры» с вручением гран-при за выступление на роликовых коньках. 2005 год. «Кристалл» становится дипломантом Международного фестиваля танцев на льду в Париже. Вот вы часто произносили слово «Днепропетровский зритель», «Днепропетровск», но давайте вспомним, что были победы в Париже, было немало побед в Москве, гастроли замечательные в самых разных странах мира у вас были. Вот и сейчас вы готовитесь к таким выступлениям не на украинской земле. Вот каждое такое новое состояние, это уже привычная обыденность какая-то или каждый раз как в первый класс? Вот как это у вас психологически бывает? Вы знаете, обыденностью не хочется так назвать. Хочется, чтобы это было как готовиться как первый раз, как в первый класс. Почему? Потому что я творческий человек, и порой ты не знаешь, что будет завтра, что будет через месяц. Я вот могу уснуть, а проснуться, а у меня уже там много всего, и уже я напридумала. И когда я приду и скажу, так, надо так, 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 они, ну все, что-то приснилось. В общем, во сне что-то генерируется, да? Да, оно идет. И дело в том, что любой творческий человек, когда он хочет что-то сотворить, что-то сделать, ему все как по-новому надо начинать, как с листа. И я, конечно, да, я благодарна то, что мы появились такие фестивали вот в Москве. Мы много лет туда ездим, и мы радуем публику Москвы. Они всегда с благодарностью говорят, приезжайте к нам, вы нас учите. Мне так приятно было, когда были слова такие, вы нас учите.
меня этому вот искусству, скажем, такому общему никто не учил. Вот я не знаю, как оно ко мне пришло. Наверное, большая любовь к детям. И когда думаешь о композиции, чтобы она восхитила, порадовала, что-то, чтобы дети были мои самыми лучшими. И я их всегда к этому стремлю. Вы у меня лучшие, вы у меня самые красивые. Настраиваю перед фестивалем, перед соревнованиями. Вы знаете, что вы у меня самые-самые. Да, Валентина Игоревна, мы знаем. Вот как, знаете, как настрой на победу. этот самый, да, только на победу. Безусловно, были вот нюансы, когда ехали где-то, мы неправильно понимали номинации. Это было, конечно, так обидно. Не в том формате, да? Да, не в том формате. Мы хотелось дать выступить всем детям, это в Соединенных Штатах. И когда один раз мы второе место заняли, а второй раз, когда мы поехали, мы попали в более взрослую номинацию. Ну, были взрослые дети, которые не могли соревноваться в малышовой подгруппе, а большее количество детей было младшего возраста. И получилось так, что нам нужно было все равно идти во взрослую группу. И когда мои дети слезами, глазки, слезки идут, а говорят: Валентина Викторовна, так там же у дяди усы, а у тети уже это самое, морщины, а мы с ними соревнуемся. Я говорю: дети, ничего, говорю, вы зато вы слышали, как вам хлопали, какие вы обаятельные. Мы тогда такой еще и шустрый танец повезли, там просто все, как по мне, так все восхищались. Просто, что действительно уровень ребенка 10-летнего и 20-летнего, это есть разница. А у нас просто так получилось. Ну, дети в любом случае вызывают совсем другие эмоции. Да. Те же сказки, которые у нас пригласил Вильнюс. У нас была первая сказка-балет поставлена «Золушка» для Вильнюса. Мы прям ставили балет без слов. И сколько там души Андрюшиной было, Мишиной. Мы буквально под каждый выход, под выход мачехи, под выход дочек, под выход мышек, Золушки самой, подобрана была музыка идеально. Ее даже нельзя, вот потом мы как-то хотели что-то переделать, как-то невозможно. Вот настолько первенец, когда повезли в Вильнюс, и зритель очень хорошо принял нас. И это такое восхищение для детей было, что мы первые, можно сказать, такие первые гастроли у них были, выступали, и они так завоевали свое достижение. Ну, супер было. Много, где мы еще были? В Париже были. В Париже тоже, скажем, выступали хорошо дети. Ну, как и везде, знаете, есть, как для меня, руководителя, я всегда очень строго к своим детям отношусь. Ну, когда вот где-то что-то не сделали, я как бы могу и поругать, могу мы и уже насчет погладить, характера да. выясняли, да? Да. Валентина Викторовна, и, наверное, последний вопрос, потому что я боюсь, что вы, как снежная королева, здесь растаете у нашего теплого камина. Что с детьми на льду еще не сделано вами, но что обязательно будет сделано? Хороший вопрос. Вот так и хочется так раз открыть и все сказать. Скажите. Ну, сделано, наверное, много, да. Почему? Потому что все-таки «Кристалл» уже знают в Днепропетровске. Это, скажем, «Кристалл». У нас каждую грань, которую вот, взять «Кристалл», он у меня даже есть на столе наш «Кристалл». И «Кристалл» сделан много граней. И буквально к 8 марта, у нас до 8 марта будут проведены соревнования «Новые грани «Кристалла». Это внутри коллектива. Мы выявляем, чтобы дети наши не только были в массе танцевали, а еще и в одиночке проявляли себя. Результаты фигурного катания тоже хочется видеть. И вот мы выявляем с каждым годом новую грань. И эти дети, они как бы будут победителями. Вот таким образом наш «Кристалл» и обрастает большими-большими многими гранями. А что еще будет? Будет, наверное, многое. Самое главное... Я не хочу открывать все секреты. Но... Все не надо, может быть, что-то можно. Что-то новое. То, что программу, безусловно, мы можем сделать свою уже цирковую, даже у нас уже много и цирковых номеров, и обычных, как кардебалета, но сложно говорить. Почему? Потому что
дети растут, дети меняются, новое поколение, это все сложно. Ну, дай Боже нам сил, дай Боже нам терпения, будет новое, будет новое. Почему? Потому что ведь тоже новое, то, что мы единственные, скажем, в Украине масштабных таких, безусловно, не в Киеве, не в Одессе, не в Харькове. Кстати, в Харькове мы открывали, там мои воспитанницы, девочки, тренера помогали открывать. А так нет такого большого коллектива, как у нас в «Кристалле», как наш «Кристалл». Ну, я думаю, что все будет у нас хорошо. Спасибо. Спасибо. Я желаю вам этого. И спасибо вам за разговор.